Привет! Сегодня у нас с вами необычная программа. Веселитесь, отдыхайте, принимайте участие во всем, что вы сейчас увидите. Для этого мне понадобятся ваши руки. Они у вас есть? А как мы будем встречать артистов? А еще мне нужны ваши ножки. Они есть? А как мы будем топать? А как мы с вами будем кричать? А как мы с вами будем танцевать? Выражайте свои эмоции так, как кому нравится. Сначала мы немного разомнемся. Я хочу, чтобы сейчас ко мне сюда подошли на сцену по одному представителю от отряда. И мы посмотрим, как же у нас наши представители от отряда. Давайте, выходите, не стесняйтесь, вы тут на зелененькой остановитесь, лицом к зрителям. Посмотрим, как же вы в течение смены внимательно ходили на спевку и принимали ли вы в ней активное участие. Станьте так, чтобы вы друг другу не мешали. Немножечко разойдитесь, растянитесь немножечко. Немножечко растянитесь, чтобы вы друг другу не мешали. И сейчас мы с вами показываем, а все ребята за нами повторяют замечательную нашу любимую игру, которая называется «Калинка». А я смотрю, какой же отряд лучше всех танцует. Я всех вижу, всех вижу, кто как танцует. Представители пока молодцы. Не зря прошел у нас 21 день. Представители от отрядов. Ой. Не хочу! Не буду! Уйду я от вас в другое царство, государство! Что это еще у нас такое тут происходит? А вы кто? Я? Методист, детская здравница «Салют». Зовут меня Ирина Геннадьевна. А ты кто? Это я плакала, а меня зовут царевна Несмеяна. Подожди, дорогая. Какая же ты царевна? Самая с виду обычная девочка. Ничем не примечательная даже. Нет, я царевна, даже если современная. И вот мой первый указ. Так, не хлопать, не танцевать, не петь. Все. Ребята, а что же нам с вами делать? Я что-то ничего не могу понять. Жалко ее. Вам ее жалко? Придется попробовать исполнить ее капризы. Ребята, давайте мы попробуем ее немножечко развеселить и удивить. Вы готовы удивлять принцессу? А давайте мы сейчас принцессе с вами покажем наши замечательные гирлянды, которые вы на сегодняшний день приготовили. Я прошу на костровой площадке по очереди так и развернуть. Вот 8-й отряд уже развернул. Рядышком с ними ложит гирлянду 7-й отряд.
гирлянду. Выкладываем рядышком. Так, не, равняем по краю. Во-во-во. Возвращаемся, 7-й отряд на место. 6-й отряд, подождите, ребята, 6-й отряд. Выкладываем рядышком гирлянду. Сюда, проносим. Принцесса, глянь, какая красота у нас. Ребята, 21 день ели конфет. Столько много, что мы вот прямо, гляньте, какие красивые вещи сделали. Дальше у нас идет отряд номер 5. Где гирлянда 5-го отряда? 5-й отряд выкладывает, подравниваем, растягиваем. Особенно влажные салфетки. Так, влажные салфетки тоже ели? Да? Как-то не совсем честно у нас получается. 4-й отряд. 4-й отряд выкладывает свою чудо-гирлянду. Так. 3-й отряд готов уже. Ого, какие сладкоежки. Так. 2-й отряд рядышком. Вот это да, 2-й отряд. Вот это вы дали. А пакеты из-под конфет тоже ели, да? А, в них вам конфеты выдавали. Так, ну и 1-й отряд. 1-й отряд тоже у нас немало конфет съел в этом сезоне. Так, что-то там 2-й отряд немножко махлянул тут у нас с самого начала. Трошки її подтянуть треба. Так, ну что, ребята, ну я думаю, призер сладкоежек очевиден. И это отряд номер 2. А чем же мы наградим сладкоежек? Конфетами мы награждаем сладкоежек, и мэр выходит получать свой замечательный приз. Так, замечательно. А гирлянды у нас украшаются костер. Тебе понравилась наша гирлянда? Плохая эта игра. Скучная. В нее только маленькие дети играют. А я уже взрослая. Да, ребята. С первого раза ничего у нас с вами не получилось. Но мне, честно говоря, уже надоело ее развлекать и потакать ее капризом. А танцевать нам вообще можно? Нет, играть можно только и все. Простите, у вас можно тут приземлиться? Домовенок! Домовенок! Ну где же ты есть? Я тебя ищу. Домовенок! Нет, ну нормально. Я его ищу. И днем с огнем не сыщешь. Надоел. Пойду я на крышу его искать. Может, что, вкусненькое найду? Пусть меня ищет. Он все равно меня не найдет. Люблю я играть в прятки. Я всех вижу, а меня никто. Я так люблю праздники, веселье, игры, что забываю про свои обязанности. Пою, играю вместе со всеми. Для домовых это, наверное, нехорошо. Но я же совсем еще маленький. Ой, кажется, я опять попал на какой-то праздник. Здравствуйте, девчонки и мальчишки. Вот ты где! Тише, мы же с тобой на праздник попали. Слушай, а может быть это день рождения? Почему это ты так думаешь? Ну, я так люблю всякие пирожные, мороженые, конфеты. Не, Карцин, мы с тобой попали на праздник открытия первой лагерной смены лета 2012. Ого! Слушай, ладно,
но скажи мне, пожалуйста, а почему здесь кто-то сидит и плачет? Так. Мне кажется, я ее где-то видел. Ой, так это ж царевна Несмеяна. С ней скучно, она все время плачет и плачет. Ну, не будь занудой.